Всем привет! Сегодня будем разбирать вот такой вот асинхронный двигатель 127-220 вольт, снятый с дверного редуктора лифта. Так, ну что, приступим. Надо будет открутить раз, два, три гайки и будем снимать. Ну, сейчас раскручу, дальше покажу. Так, открутил я гайки, теперь надо его немножко сбить. Так, снимаем. Ох, неудобно одной рукой. О, снял. Ого. Как так можно двигателю работать? Тут и подшипник. Так, ну теперь снимем заднюю крышку. Сейчас я, наверное, сниму. Так, несколько ударов молотком, и оно у нас снялось. А тебе показывают так. Ага. И теперь так я ломаю, как ты ломаешь. Так, вот он у нас есть такой. Так, ладно, это в сторонку. Нас интересует вот эта вот часть, вся катушка.